Я на стенде компании Nikon и держу в руках самую интересную новинку компании на сегодняшний момент. Это D600, самая доступная полнокадровая зеркальная камера. Ажиотаж нереальный, мы еле-еле смогли вырвать ее из рук интересующихся фотографов, даже несмотря на то, что модель представили во всем мире еще на прошлой неделе. Excuse me. Thank you. Это 24-мегапиксельная камера способная снимать 5,5 кадров в секунду. Базовая чувствительность составляет от 100 до 6400, но в расширенном диапазоне можно повышать чувствительность до 25 тысяч единиц. Модель отлично лежит в руках, она достаточно легкая, выполнена из прекрасного пластика. Сейчас у меня здесь установлен объектив Nikkor 50 мм mm, 1.8. Вот вы можете послушать, как она работает. На борту все необходимые разъемы. Здесь есть вход для микрофона и наушников для контроля звука во время записи видео. USB 2.0, к сожалению, не USB 3.0, HDMI, разъем для подключения GPS модуля. Из интересных особенностей камера получила два слота для карт памяти формата SD. Компания решила отказаться от карточек формата Compact Flash.